Получил посылку с умягчителем, скоро буду ставить. Ну, не знаю, получится снять, не получится, поэтому показываю вот сейчас в таком состоянии. Умягчитель фирмы Давичи или Дейвичи, не помню как правильно, DVA LT12 модель. Модели бывают там разные. Это 12 цифр означает на объем, литраж, сколько литров, там на 12 литров есть, на 5, на 8, 12, 16 и 20. Вот такая вот упаковочка. Это достал я из упаковки. Внутри больше ничего нет. Ну, кусок картона подкладывали. И все, инструкция в комплекте. И две шлангочки. Ну, по поводу шлангочек тоже отдельно есть момент. Но дело такое, дойдем до этих шлангочек. Здесь разбирается чуть-чуть винт ослабили. Одной рукой неудобно. Пластиковый этот зажим вытаскивается. И дальше уже смотрим. Эх, упала. Ионно-обменная смола. Ионно-обменная смола один в один с теми, как используется в более серьезных колоннах. Вот такая вот конструкция внутри, плохо там светится. Ну, короче говоря, кто в курсе, что такое ионно-обменная смола, но она вот точно такая же, как в тех больших колоннах, которые ставятся там в кабинеты или еще куда. Надо будет обязательно каждый раз при открытии и закрытии, здесь резиновое уплотнение, это все вытирать, протирать, чтобы, не дай бог, ничего не попало, можно будет повредить резиновое уплотнение. Ионно-обменная смола, ну кто в курсе, тому и объяснять не надо, кто не в курсе, как бы оно неизвестно надо или не надо. Люди, интересующие, всегда как бы понимают, что к чему. Там замена ионов кальция, ионов жесткости кальция и магния замещается на ионы натрия. То есть соли убираются из воды, которая к нему поступает, соли жесткости, и меняются на другие, заменяются на другие элементы. Но это химические реакции. Тем не менее, нужно периодически регенерировать, восстанавливать эту смолу, потому что бесконечно работать она не может. Здесь даже написано, чем она заменяется: натрий-хлор. Вот 1,5 килограмма для промывки, для регенерации. Натрий-хлор — это обычная поваренная соль. Кстати, я помню, были случаи, когда пытались в больших установках как-то экономить и засыпали по обычную поваренную, которая продается в магазинах, 1,5 килограммовые пачки, обычную соль растворяли в воде, вода становилась черной, поэтому лучше брать пакетированную в мешках по 20-25 килограмм, таблетированная, она в таблетках такая соль, она гораздо чище в этих случаях, она уже промытая. Ее лучше использовать для регенерации. Но тем не менее, здесь 1,5 килограммовая пачка соли, не всегда у людей есть возможность купить такую в мешках, она дороговата, там, не помню, 250 рублей, кажется, или 300 уже, может, мешок, гривен стоит такой мешок большой, ну, его надолго хватает, но тем не менее, надо где-то хранить. Это все-таки соль, она гигроскопична, влагу на себя тянет. Ну, дело такое, каждому свое, у каждого свое мнение. Каждое решение принимает по-своему. Видим краники на этом чудо-устройстве, на этом ведре, грубо говоря. Это обычное ведро, емкость, которая сверху открывается, закрывается. Краники здесь в виде флажочков. Флажочки — очень удобное решение, показано, в какую сторону оно открывается, этот краник. Краник поворачивается, это стандартный режим работы, 1 и 2. Здесь подключается трехчетвертная резьба, обычный шланг там для посудомоечной машины там, или еще как, ну, обычными шлангами без проблем оно все пользуется. А на эту сторону это уже режим промывки. Не знаю, может когда-нибудь еще получится и промывочный режим заснять. Ну, это дело такое. В инструкции здесь интересные есть моменты. Очень редко кто на это все внимание обращает. Вот здесь есть рисунки, как правильно подключаться, как пользоваться. Видим, что есть краники на 3/8. Вот он на 3/8 резьба, значит, он подключается еще куда. Ну, вообще назначение снижать жесткость в небольших объемах, там, где небольшими объемами потребляется. Это у нас как раз вот этот будет ставиться на посудомоечную машину. Посудомоечная машина за цикл берет, по-моему, 11 литров. Здесь 12. Из-за того, что небольшая скорость прохода воды или, возможно, наполнение будет, и вода это будет стоять какое-то время ждать.
вода будет успевать умягчаться. Если же подключать там на какие-то сразу к умывальникам или еще, ну, большая скорость протока воды через малый объем просто не позволит умягчить воду до нужного состояния. В этой же инструкции указано там 900 ppm. Ну, у нас это плюс-минус в нашем городе Мариуполе, это где-то так у нас около 800 ppm. Бывают, конечно, скачки в летний режим, когда там переключение водоводов, но тем не менее мы попадаем в это все. Если выше 900 ppm по инструкции, это итальянская инструкция, то, видимо, нужно дополнительно водоподготовку какую-то использовать. Ну, короче говоря, у нас все с этим порядок. Но ставить нужно такие установки только на те вещи, которые требуют воды в небольших количествах. Это там парогенераторы, ледогенераторы, индукционные печи. В принципе, можно даже для стиральных машин ставить. Стиральные машины, загрузка стиральной машины воды за один набор, она там от 8 до 12 литров берет. За промывочный цикл, по-моему, от 40 до 80 литров. Ну, разные машинки по-разному, разные режимы по-разному. Тем не менее, за один раз набраться, вода дальше стоит, умягчается. То есть она успевает этот режим пройти. Но есть еще моменты, чаще придется регенерировать, если много воды через нее проходит. Здесь же в инструкции написано от 840 литров нужно до 2500, это цикл, нужно регенерировать, умягчать соль, ну, засыпать соль для восстановления ионов натрия. Промывка тут с собой представляет тоже интересные такие моменты. Здесь у нас идет, ну, типа жиклера, форсуночка такая с небольшим отверстием, что вроде как через нее нужно. Ну, есть свои моменты. У нас уже такие вещи ставились, я уже их устанавливал, подключал к канализации. По поводу подключения, вот что я хотел обратить внимание. Редко когда это выполняется, исполняется, но тем не менее, что означает вот эта фотография, вот этот рисунок, чертеж, это у нас указан разрыв струи. Разрыв струи с нашим снипом должен быть около 20 сантиметров от канализации. В принципе, я так понимаю, ничего смертельного не будет, если подключить ее к канализации напрямую, как мне доводилось уже это делать, подключать, ну, при закрытом вентиле, ну, никакие бактерии в нее не попадут. При открытом вентиле идет просто сброс соленой воды, ну, дело такое. Конечно, это могло быть указание просто для мер безопасности. Может быть, он открытый останется в подключенной канализации, краники открыли и ушли. Это, конечно, да. Это нужная вещь, обезопаситься, чтобы не хватануть никаких бактерий, если там индукционные печи, к примеру. Хотя печи, у них там тоже обработка температуры. Но, тем не менее, это производитель указывает на такую точность, ну, на такое подключение, что оно должно быть, имеет место. Шлангочки подключаются. Здесь у нас коротенькая идет наверх для режима промывки, длинная, ну, длинную вот сюда. Ничего больше других указаний нет. Я обычно это дело меняю. Шланги, вот чем обращал внимание, они толстостенные. То есть они выдерживают то ли давление, то ли, ну, может, скручивание какое-то. Ну, скручивание идет армированная обычно шлангочка. Тем не менее, вот такая коротенькая, просто для того, чтобы подставить какую-то емкость, ведро, открыть во время промывки, сбросить вот этот объем воды и засыпать там пачку соли, грубо говоря. Ну, в таких моментах я делаю иначе. Я беру шлангочки уже другие длинные, армированные, чтобы они не пережимались, не перекручивались. Напрямую в канализацию все-таки я это дело подключаю, чтобы заказчик или кто-то не парился по поводу какие-то ведра, еще там чего-то. Здесь у нас через жиклер, через форсуночку одевается. Тоже я всегда ставлю здесь хомуты обычные, автомобильные, подключаю дело напрямую к канализации, и дальше уже никто не парится, что-то какие-то ведра, куда-то это дергать эти шланги, ну, это зачем это нужно? У нас форсунка для чего делается? Для того, чтобы засыпать соль во время регенерации, открыть нижний краник, наполнение у нас всегда подключается сверху, внутри там и трубочка чуть кверху поднимается, у нее есть сетка нержавеющая, которая не дает ионообменной смоле вымываться или засыпаться внутрь. Здесь внизу тоже идет, вниз опускается шлангочка или трубочка. Не помню из какого, пластмассовая, по-моему, это трубочка, тоже сетка нержавеющая. И вода идет сверху вниз. Не знаю, взрыхляется, не взрыхляется. По идее должна быть во время промывки, но это не происходит. Тем не менее, сверху вниз вода идет. И дальше через форсунку малым потоком она смывается
вымывается в канализацию. Ну, как бы это тоже интересный момент, техника достойна. Ну, мы делаем проще. Пачку соли засыпали, 40 минут это хозяйство постояло. Через 40 минут все сливается в канализацию гораздо быстрее. Ну, выкрутили жиклер, оно все промылось. Вода уже не соленая идет. Переключаемся на режим работы. И все, как бы все стоит уже рабочее, пользуется оборудование умягченной водой. Вода умягченная, она уже проверена была на стеклах, выдает меньше белый этот белесый налет. Она мягче, она более, не знаю, как если намылить голову, я даже не знаю, как это объяснить, она очень долго смывается. То есть она для стиральных машин, она будет более моющая, что ли, ну, другая вода, она интересная получается, она очень приятная для тела, не сушит кожу, если руки мыть в такой воде. Ну, короче говоря, аппарат достойный. 12-литровые у нас самые ходовые, мне доводилось и 8-литровый подключать, на большие или на меньшие объемы просто не было необходимости. Пароинвекционные печи тоже я ставил, тоже подключал. Не помню, хотел быстро сказать название производителя, очень часто встречался там в кофейнях, там в всяких пекарнях, но забыл название. Тоже в Инстаграме когда-то фотографировал, можно будет поискать, порыться. Ну, эта вещь спасает в основном тены. Она нужна для того, чтобы соли кальция и магния не откладывались на тенах этого оборудования, которое часто там или кипятит, или греет воду, или для ледогенератора, чтобы не было мутным, чтобы лед был более чистый, не такой мутный. Ну, в принципе, вещь заслуживает внимания, но самое главное, нужно не забывать делать промывку, регенерацию. Промывка, вот если использовать как анализ, вот этот конкретно аппарат будет стоять на посудомоечной машине. Посудомоечная машина берет 11 литров, он 12. Если исходить из инструкции, в которой указано 840 литров-2500, это от 2 до 7 месяцев. Но 7 месяцев довольно большой срок, поэтому буду рекомендовать все-таки на каждые 2 месяца делать промывку. Там это зависит еще от температуры воды, окружающей среды, но все-таки каждые 2 месяца, я думаю, стоит делать промывку на этом оборудовании. Ну, в общем, вот такая вот итальянская умягчительная машина, аппарат, который заслуживает своего внимания.